Всем привет! Иногда адениумы, которые мы получаем с питомников, приходят не настолько идеальными, как нам хотелось бы. И некоторым экземплярам нужно уделить гораздо больше внимания перед посадкой. Возьмем, к примеру, эти два растения. Эти адениумы получены с питомника Роза Чен. Очень красивые сорта. Это новинки. И Роза Чен впервые их презентовала в этом году. Смотрим на картинку. Это идеальные адениумы. У них светлые каудексы и достаточное количество корней, никаких гнилых и поврежденных участков. А теперь рассмотрим адениум более детально. Красивая форма каудекса, но на ощупь каудекс очень мягкий. Это не проблема, и адениум не гнилой. Каудекс пружинит, но он очень мягкий. Две веточки приводят твердые, без повреждений, но очень смущает кончик одной из веток. Он гораздо светлее и желтизной, как бы прозрачный. Второй адениум отличился очень красивым каудексом и веточками. К привою вопросов нет, а вот каудекс тоже мягковат. Но в данном случае это совершенно не критично, и адениум можно высаживать в контейнер на постоянное место. Первому адениуму попытаемся помочь. Устроим для него водные процедуры, погрузив его в очень теплую, но не горячую воду на 30 минут. Никаких препаратов в воду я добавлять не буду. Каудекс, конечно же, сразу не восстановится. Для этого необходимо время. Садить мокрый адениум сразу нельзя. Спрячем его от солнца в бумагу и пусть еще полежит. А теперь вернемся к веточке, которая нас смущала. Сейчас уже совершенно очевидно, что одна из веток адениума гниет, и процесс этот очень стремительный. Это не подсохший кончик, это гниль, и она опускается все ниже и ниже. Со второй веткой все в порядке. В данном случае часть одной ветки придется удалить, чтобы избежать гибели всего растения. Удалить пришлось большую часть ветки, но теперь не о чем волноваться. Срез можно обработать фундазолом, я же буду присыпать стрептоцидом. Так, есть еще один поломанный корешок. Он не гнилой и никакой угрозы для адениума не представляет, но и пользы от него уже тоже никакой не будет.
Этот корешок я обрежу и обработаю вместо среза суперклеем. Садить будем просторные контейнеры, чтобы было место и для дренажа, и чтобы каудекс не возвышался над поверхностью грунта. И в ближайшее время адениум поливать не буду. Всем пока, до новых встреч, и пусть растения вас только радуют.